На конкурс «Петрозаводск» участницы Анна и Юлия приехали из Мурманска. На фортепиано Анна играет уже 10 лет. Эмоциональную игру объясняет тем, что Шопен не терпит неискренности, а любимый музыкальный инструмент помогает выразить любую эмоцию. Грусть могу показать. Если Анна приехала на конкурс, поскольку, как она говорит, у себя ей надоело занимать первые места и хочется серьезной борьбы, то подруга Юля о соперничестве даже не думает. Мне важно, ну, наверное, я думаю, так всем музыкантам важно, не соперничество именно. Ну, это тоже, конечно, присутствует, но самое главное, это именно посмотреть проявление своей силы воли на сцене. Именно не забояться, а выйти и выполниться так, как репетировал до этого. Мне кажется, это важно. Участников музыкального состязания хоть и немного, но почти все они лауреаты серьезных всероссийских конкурсов. Прослушивание пианистов будет идти несколько дней. В какой последовательности решила жеребьевка. Это очень серьезный конкурс, поскольку Шопен, Шопен играть очень сложно. У нас немного участников, еще добавились, конечно, события в связи с болезнью, карантином. Мы очень рады, что у нас приехало 15 человек. А самый достойный пианист отправится на родину Шопена в Польшу. Сам же конкурс – это первое значимое событие в череде мероприятий, посвященных празднованию 200-летия со дня рождения великого композитора, которое будет отмечаться в следующем году.